Зараз для оголошення лауреатів та переможців конкурсу у номінації Благодійник, міжнародний або ж всеукраїнський благодійний фонд. Запрошуємо Маргариту Січка, президента благодійного фонду анімалотерапії, голову конкурсної комісії. Маргариточка зараз ми до вас запрошуємо і наших лауреатів. Отже, запрошуємо Всеукраїнський благодійний фонд соціальне партнерство. Представників. Також запрошуємо міжнародний благодійний фонд здоров'я українського народу. І запрошуємо міжнародний благодійний фонд імені Ярослава Мудрого. Я приветствую наших гостей, наших номинантов, всех присутствующих в этом зале. Что я хочу сказать, я считаю, что нет победителей, победители все те, 200 с чем-то заявок, которые мы рассматривали, это те люди, которые творят прекрасное и доброе дело. И чем больше будет таких людей, тем быстрее наша страна превратится в прекрасную страну, которой мы будем гордиться. И, собственно, гордимся сейчас, мы будем гордиться больше. Поэтому я все, кто выходит на эту сцену, я просто их всех поздравляю, потому что они все победители уже, потому что они одни из лучших, те, которые, может быть, чуть-чуть больше дали вот своего тепла. Поэтому давайте мне конверт. Не буду томить вас. Ага, понятно. Типа я не знала, ладно. В номинации «Благодейник Международный благодейный фонд» переможцем стал Всеукраинский благодейный фонд «Социальное партнерство». А, Вы знаете, я хочу сказать, что то, чем занимается Артем, никто не хочет этим заниматься. Он занимается э, теми людьми, которые ну, остались без крова головой, то есть бомжами. Это очень сложная социальная группа людей, с которыми очень сложно работать. Он делает эту тяжелую работу, я вас попрошу похлопать им. Он это делает очень давно и делает это очень профессионально, это правда. Вот она, спасибо огромное учредителям конкурса. На самом деле для нас, для тех, кто занимается этим full time, то есть постоянно, на, то есть для тех, кого это основная работа и занятия для нас это э, намного больше чем конкурс для нас это то место где мы видимся для нас это то место где э, мы все собираемся и э, обсуждаем ну то есть для нас это намного больше чем просто конкурс спасибо организаторам э, спасибо за то что нас собираете за то что продвигаете это дело без вас бы кто бы еще говорил про благотворительность, кто бы еще собирал эти проекты, кто бы еще на это тратил свое время, как, так как я со многими встречаюсь каждый день, многие люди меня спрашивают, ну, бизнес, бизнесмены, а где здесь деньги? Я уже не отвечаю на эти вопросы, даже уже не реагирую, у меня есть свой метод поведения в этих моменты, но денег здесь как в бизнесе принято говорить, нет. Здесь есть другое, здесь есть те дивиденды, которые люди получают благодаря тому, что они вкладывают. Вкладывают свое время, труд, энергию, жизнь вкладывают. Потому что каждый из нас проживает эту жизнь, кто и на работе проживает, кто, кто где, каждый в своем. Мы ее проживаем каждый день, выходя и делая те вещи, которые мы делаем. Кто-то это делает для детей. Кто-то это делает для взрослых, кто-то это делает для животных. Но каждый из нас э, сам осознанно выбрал этот путь. Каждый из нас из благотворителей, которые занимаются э, профессионально. Я не думаю, что мы благотворители, мы только руки и ноги. А благотворители это те, кто э, дает частичку того, что у них есть бесплатно и безвозвратно. Хотя они получают эти дивиденды э, в виде вылеченных детей спасенных животных, спасенных взрослых. Это все глубокие вещи. Спасибо вам для нас, для фонда, для тех людей, которые работают в фонде благотворительного социального партнерства, таких 90 человек на сегодняшний день, плюс еще около 50-60 волонтеров, которые помогают в той или иной мере. Для нас это напоминание того, что все, что мы делаем, это, наверное, правильный, наверное, правильный путь. Еще одно подтверждение. Спасибо. Благодарим вас еще раз. И Маргарита, просима у вас на кош наших достойных лауреатов. Диплом лауреата национального конкурса Благодиния Украина 2012 номинация Благодинник Международный Украинский Благодинный Фонд нагороджие нагородживается Международный Благодинный Фонд имени Ярослава Мудрова. Просіть мене за мой азаровський акцент. Тут намагалися визначити, що таке добро і як це трактується. Я думаю, що дуже влучно сказав Іван Трач, що таке добро в своєму вірші. Одному він написав: добро твориться просто не за так, так як цвіте і опадає мак. Як хмарка в'ється і сміється пташка, як трудиться Мурашка Горопашка. І ще я хотіла сказати вдячність організаторам цього конкурсу за дуже вдалий вибір нагороди переможцям, символ ангелу. От коли я виходжу з дому, я вже багато років кажу собі, і раджу вам, до речі, теж говорити, що добрий ангел, ходім зі мною. Ти попереду, я за тобою. І е, повірте, що ангели допомагають жити на цьому світі чесно, допомагати, е, сповідувати добро і благодійність. Тому е, я думаю, що давайте подякуємо за дуже гарний символ цього конкурсу, і хай їм живе ще багато років. Дуже Ну и третий диплом лауреата национального конкурса «Благодейная Украина-2012» в номинации «Благотворительный международный благодейный фонд» награждается Международный благотворительный фонд здоровья украинского народа. Добрый день, и господа. Дякую за ту чарівну відзнаку. Деколи звичайні люди запитуються, як обирати благодійний фонд для того, щоб не зазнати шахрайства, тому що, на жаль, благодійність має інакшу сторону, на жаль, існує шахрайство і в нашій країні, в тому числі. Я раджу звертати увагу на ті професійні організації, в які входять благодійні фонди. Власне, Ас асоціація благодійників України, яка зібрала нас тут всіх, і яка є серйозною організацією, яка займається серйозно питанням благодійності. Дякую великі вам. Звертайте увагу на те, чи Логодійний фонд є членом професійної організації, а також звертайте увагу на нагороди. Дякую вам гарно. Дякуємо ще раз сердечно.